Добрый вечер, дорогие гости. Мы начинаем наш спектакль «Сказки, которые приносит ветер». И первая сказка про одуванчик. Автор Елена Акулова. Пропели петухи, на горизонте растеклась алая заря, и взошло солнце. Наступили зеленые листья, и голову поднял, и потянулся к солнцу ярко-желтый одуванчик. Я горжусь тем, что я такой же яркий, как солнце. Очевидно, что я его наместник на земле. Но зато я не такой горячий, как солнце. И поэтому букашки, муравьишки, пчелы могут взбираться на меня, чтобы погреться в лучах теплого солнца на солнечной полянке на земле. Ветер, играя, покачает их, как в колыбели. Я становлюсь белым и круглым. Но зато теперь я похож на красавицу Луну. Жаль только, что все меньше гостей меня посещает. Но раз так, стану колыбелькой для самого себя. Одуванчик, сам того не догадываясь, собирался стать еще красивее. И вот, вслед из ней ветер подул с такой силой, что все белые пушинки с одуванчика разлетелись по миру, забрав с собой память о солнечном и лунном одуванчике.
или зеленые листья. И потянулись к небу сотни солнечных одуванчиков. Сказка «Есть же разница». Ганс Христиан Андерсен. Стоял май месяц. Воздух был еще довольно холодный, но вся в природе говорила о наступлении весны. Луга пестрели цветами, распускались цветы и на живой изгороди, а возле как раз красовалась маленькая яблонька, вся в цвету. Особенно хороша была на ней одна ветка, молоденькая, свеженькая, вся осыпанная нежными, полураспустившимися розовыми бутонами. Она и сама знала, как она хороша, ведь сознание красоты было у нее в соку. Ах, какая прелестная яблоня! Покрасивее этой веточки трудно сыскать. Это же живое ощущение юной красавицы весны. Повезу-ка я ее домой, в свой замок. Да, я и сама знаю, как я хороша. Сознание красоты у меня в соку. Я повезу тебя домой, защищая от солнца шелковым зонтиком. В замке роскошно убранные покои. На открытых окнах белые занавеси. В одной из вас я и поставлю тебя. Прелесть, как красиво будет. Да, я возгордилась. И что же? Это ведь в порядке вещей. Как хорошо, что меня поставили против открытого окна. Отсюда видны и сад, и поле, и можно вдоволь наглядеться на разные цветы и растения. Ах, этот одуванчик, бедное, презренное растение. Большая в самом деле разница между нами. Какими несчастными должны они себя чувствовать, если они вообще способны чувствовать, как я и мне подобные. Одуванчик, бедное, отверженное растение. Ты не виноват, что принадлежишь к такому сорту, и что у тебя такое гадкое имя. Но и между растениями, как и между людьми, должна быть разница. Разница? Как же ты близорука, слепа? Кто ты? Я солнечный лучик. Какое это отверженное растение ты так жалеешь? Одуванчики. Никогда из них не делают букетов. Их топчут ногами. Уж слишком уж их много. Семена же их летают над дорогой, как стриженная шерсть. Сорная трава. И больше ничего. Они летают над платьями прохожих. Ну, кому-нибудь и надо быть сорной травой. Ах, как я благодарна судьбе, что я не из их числа.
цвета. Солнце не будет в этих местах, такие люди, забыв о мечтах. Ночь замерла, Вижу его красоту, его великое значение. Да, но только для детей. Ты ошибаешься. Вот девушка пришла выкапывать корни желтых цветов. Некоторые она употребит на кофе, а другие продаст в аптеку на лекарства. Все, что одарено жизнью, имеет свое значение и во времени, и в вечности. Да, но только вы так считаете. Посмотрите же, что за чудо создал Господь Бог. Я нарисую его вместе с веткой яблони. Все любуются ею, этот бедненький цветочек наделен не меньшей красотой, как неразличны они. Все же оба дети одного царства прекрасного. Если настали огни, что цветы, И солнечный лучик поцеловал бедненький цветочек, а потом поцеловал цветущую ветку, и лепестки ее как будто слегка покраснели. и тихо шептали вы песни цвета. Солнце не будет в этих местах, такие люди, забыв о мечтах. Ночь замерла, цветы у огней. Итак, перед вами сказка о заблудшей птице. Автор Татьяна Шнайдер-Таш. В нашем лесу вы можете услышать пение различных красочных птиц. Эти птицы прилетели сюда со всех сторон света. Птицы, прилетевшие с севера, переняли свои песни от туманных сугробов и сосулек. Птицы с востока пели в детстве вместе с песчаным ветром.
птицы с юга подражали песне вулканических пожаров на своей родине. Птицы Запада помнят в своей песне песню Матери Земли. Все птицы в нашем лесу поют свои песни, которые вместе создают мощный щебечущий хор. Многие птицы учатся песням друг у друга. Это делает музыку леса еще более прекрасной. Но была одна птица, которая была очень любопытной. Она слушала всех других птиц, и прекрасные песни завораживали ее. Песни, рассказывающие о дальних странах и чудных, чуждых пейзажах, очень привлекали ее и пробуждали в ее сердце жажду странствий. И так наша птица стала подражать этим песням. Сначала она выучила песню птиц юга. Затем щебетала с птицами запада. В хоре восточных птиц она тоже могла хорошо петь. И северные братья по перу были ей очень рады. Так птица порхала взад и вперед по лесу, из любви к песне и радости. Так она собрала много новых песен. Ее знали и приветствовали все разноцветные птицы. Они с радостью передавали ей свои навыки пения и были счастливы петь вместе с ней. Но однажды наша птица заблудилась. Внезапно она не знала, что ей петь и где ее дом. Она пыталась напеть мелодию своей родины, но она давно не слышала ее, и она не могла больше воспроизвести некогда знакомые ей звуки. Даже песни Матери Земли она больше не могла вспомнить. И так ей стало грустно. Что она рухнула во враг. 3 дня и 3 ночи она лежала в глубокой темноте.
слушая в тишине безмолвие земли и не имея никакой надежды воспрянуть. Вдруг она увидела два больших глаза, спокойно наблюдавших за ней. Когда луна стала полной, наша птица распознала, что это большая сова, которая смотрит на нее. В лунном свете сова расправила свои огромные крылья, которые сияли и сверкали золотом. По этому золоту наша птица поняла, что это сова, праматерь всех пернатых существ. Как завороженная смотрела наша птица в добрые и мудрые глаза совы. И она почувствовала в себе силы расправить свои затекшие крылья. Затем золотая сова повернулась и полетела в лунный свет, указывая дорогу. Наша птица не стала долго ждать, она вспрыгнула и полетела за совой. Сова вывела ее из лунного света под лучи солнца. Птица не отставала. 3 дня и 3 ночи сова вылетала из лунного света на солнце и обратно. И наша птица летела вслед за огромными золотыми крыльями совы, праматери всех птиц. Затем сова приземлилась у большого озера и исчезла. Птица, уже набравшись храбрости и силы, напилась из озера и огляделась. На этом озере поселилась ее семья. Это были ее сестры и братья, которые щебетали свои домашние песни. 3 дня и 3 ночи пела наша птица ее родные песни со своими кровными родственниками. И сердце ее наполнилось радостью, и голос ее становился все сильнее и сильнее. И когда она еще раз оглянулась, то увидела вокруг себя наш лес. И ее друзья-птицы, от которых она научилась иностранным песням, пели вместе с ней. И так гармонично была эта песня, что она почувствовала кровное родство со всеми птицами этого леса. Она слышала, как ее голос звучал в большом хоре птиц, дружно и радостно. Все приветствовали дорогую в сердце птицу, которая снова нашла дорогу в наш
лес. Первые бабочки. Индейская народная сказка. Однажды великая фея сидела и смотрела, как играют дети. Дети играли, смеялись, но на душе у великой феи было печально. Придет время, и эти дети состарятся. Знаю, у самого удачливого охотника руки с годами перестают слушаться, волосы сидеют, глаза слепнут, и звери стареют, и чудные прекрасные цветы теряют яркие краски и опадают. Может быть, мне так грустно от того, что будет и осень, и зима, но пока еще тепло, и солнце светит вовсю, солнечные лучи играют на зеленых листьях. Мне нужно сохранить все эти краски для услады человеческого сердца. Достала великая фея свою сумку и стала складывать в нее разные вещи. Пятнышко солнечного света, пригоршню небесной синевы, белизну кукурузной муки, тень играющих детей, отлив волос у девочек, желтизну опадающей листвы, зелень сосновых игл, оранжевые блики цветов. Потом подумала и добавила туда пение птиц. После этого великая фея отправилась на поляну, где играли дети. Там спрятано что-то очень хорошее. Когда дети услышали, что бабочки поют, они очень удивились. Великая фея, зачем же ты отдала песню этим прелестным созданиям? Ты же обещала, что петь будут только птицы. Разве мало, что ты одарила их всеми цветами радуги? Ты права. Бабочки, отдавайте ваши песни. И великая фея отобрала песню у бабочек. Поэтому они молчат и поныне. Ведь они и так очень хороши. Это была индейская народная сказка. Сказка о перешейке, который хотел стать морем. Автор сказки Елена Акулова. Жил-был узкий песчаный перешеек, который омывали воды двух морей. Моря были глубокими, шумными. Они постоянно напускали свои волны на перешеек, таким образом приветствуя друг друга и лаская его. Но перешеек не чувствовал их ласк, не понимал их шепота. Он чувствовал себя ненужным, покинутым и одиноким.
Главным его желанием было превратиться в море и почувствовать себя с ним единым целым, понимая его шепот. Время шло. Перешеек рос, становился больше и больше, но он был совсем не таким, как море. И чем больше он становился, тем больше росло его одиночество, печаль и сожаление о невозможном. Здравствуй. Перешеек замер. Ему стало страшно, ведь с ним никто еще не говорил на понятном ему языке. Он не знал, что ответить, и не знал, поймет ли его слова ветер, и дождется ли вообще ветер его ответа. Мне страшно. И мне страшно. А как же сильному и свободному ветру тоже может быть страшно? Кто знает, может быть, ветер ушел, пока я молчу? Я рядом с тобой, Перешеек. Я тебя слышу и понимаю. О чем ты хочешь поговорить со мной? Ветер, я хочу стать морем. Как, подскажи, как это сделать? А зачем тебе быть морем? Море сильное, нужное, игривое. Я стану морем и буду его понимать. Если ты будешь морем, то кто будет Перешейком? А зачем им быть? Я все равно никому не нужен. Я лишь разъединяю моря. От меня никакой пользы нет. Ты ошибаешься. Ты появился здесь не случайно. Тебя давно ждали. Тысячи кораблей погибли в соленых водах морей, не найдя себе пристанища. Моря расступились для тебя, когда ты, созданный и напитанный их силой, готов был подняться из их глубин и вынести на поверхность живительную силу пресной воды, устойчивость и безопасность, даруя пристанище и жизнь всему живому. Перешеек слушал очень внимательно. Он никогда не думал о том, что он часть моря. А моря тем временем ласково и бережно продолжали омывать его берега, укрепляя и расширяя их, намывая камни, песок и ракушки. Перешеек рос незаметно для себя и становился все сильнее. Если ты захочешь использовать силу пресной воды и примешь заботу морей, то не заметишь, как сам преобразишься и наполнишься жизнью, подаришь ее другим и превратишься в безопасный путь к иным берегам, сквозь вольные соленые воды, которые всегда будут бережно омывать твои берега. Кажется, я почувствовал, как в разных местах бьют родники. Родником зарождается новая жизнь, я расту. Становлюсь сильнее, устойчивее. Я превращаюсь в безопасную и красивую дорогу сквозь море. А рядом я снова слышу легкое шептание ветра и шепот морей. Перешеек улыбался. Он чувствовал свою ценность, силу, поддержку и безопасность. Теперь-то он точно знал, что он часть моря, и оно всегда с ним, но жизнь и судьба у него своя. Это была сказка о Перешейке, который хотел стать морем. Автор Елена Акулова. Поприветствуем наших артистов бурными аплодисментами.
Спасибо большое. На этом наш спектакль подошел к концу. А сейчас вы можете сфотографироваться, сделать общее фото и подарить цветы нашим дорогим артистам. Ой, осторожно.